Здравствуйте, вы на канале Все про ламинат, работаем в Санкт-Петербурге. Вчера мне поступил такой звонок с просьбой о том, что можно предпринять в случае, когда скрипит стяжка. Люди купили квартиру в доме 504 серии. 504 серия такой тип здания, в котором часть перекрытия очень тонкая, толщиной от 5 до 10 сантиметров. Шатрообразные перекрытия, значит, с краю идут толщина у самих балок около 10 сантиметров, а по центру около 5 сантиметров. И вот на такое перекрытие сделали цементную стяжку. Значит, давайте посмотрим, что здесь вообще происходит. Вот, не знаю, слышно, не слышно, запись идет через микрофон. Давайте послушаем еще раз. Ну вот, стяжка, в общем, сильно скрипит. Со слов заказчицы, скрипит по всей квартире. То есть, значит, давайте разберем, почему это произошло. Ну, произошло однозначно из-за несоблюдения технологий. То есть, стяжки, в общем-то, два вида бывает. Полностью цементная стяжка, ну, которая подразумевает, что толщина бетона в этих, точнее, толщина самой стяжки для необходимого выведения в определенную высоту в этих домах, в этой серии достигает 10 сантиметров. То есть очень большая нагрузка на бетон. Это в целом неправильно по технике безопасности, и по всей видимости еще было также нарушение каких-то технологий, то есть не положена арматура или что-то неправильные пропорции. И вот произошла стяжка, потому что еще сжимается, ужимается, и произошли вот такие, образовались вот такие вот трещины. Либо это полусухая стяжка с применением 5 слоев керамзита, потом должна идти арматура, потом 5 слоев цемента с песком. И либо здесь такая стяжка и тоже, значит, нарушение какой-то технологии. Значит, женщина хочет, чтобы мы сломали эту стяжку, то есть ей предлагали такой вариант. Это небезопасно делать, потому что если это бетонное перекрытие до конца, там и так, то есть не бетонная, а цементная стяжка полная, то есть на толщину 10 сантиметров, нам ее придется сдалбливать по тонкому перекрытию. То есть там и так напряжено все, ну, до предела. И это небезопасно, я вам скажу. Я бы, например, за такое не взялся, потом это очень дорого. И потом опять нужно будет делать черновые полы какие-то, либо это сухая стяжка уже. Вообще эти дома рассчитаны изначально, что там идет лаги и шел щитовой паркет квадратиками 80 на 80 примерно. И вот это все была облегченная конструкция, которая была безопасна, ну, при разработке нашими инженерами, в каких годах строились эти дома, там, 70-х, 80-х. Сейчас для выравнивания, видите, вот как используют. Значит, я предложил еще рассмотреть такой вариант. Так как демонтаж и монтаж на вот эти 50 метров обойдется очень дорого, можно такой вариант продумать. Я предложил сделать одну комнату, так посмотреть, уберется скрип или нет. Значит, нужно... ну вот еще такой момент. Если бы это было только в одном месте, можно сделать частичный демонтаж стяжки, да, и сделать реставрационные работы. То есть как-то залить цемент с песком, там, заармировать эту часть. Это было бы проще. Но так как по всей квартире там это 2 или 3 комнаты с коридором, то это как минимум 50 метров. То есть представляете, 50 квадратных метров цементно-песчаной смеси на толщину 10 сантиметров, это 5 кубов по 2 тонны на куб, даже по полторы, сколько там отдельный вес. То есть это 7,5-8 тонн, ну, может быть, даже 10 вывоза мусора. То есть долбить небезопасно, потом все это водить и делать все заново. То есть такие работы могут обойтись там в 200 тысяч рублей с последующей стяжкой, сухой, например, и работой. Вот. Значит, мой вариант заключается в чем?
можно настелить, попробовать стянуть это все фанерой, но фанеру клеить не на, то есть крепить не на дюбель саморез, потому что стяжка и так видно, что разрушается, да, а фанеру поставить на клей однокомпонентный. Либо то, что я конкретно вот этому заказчику предложил, использовать хвойную подложку толщиной 7 мм. Не секрет, что вот скрип слышен, не секрет, что вот какая-то любая изоляция, она перекрывает шумы. Плюс наложенный, настеленный сверху ламинат, который здесь и планируется использовать, он также убирает шумы. И вес при укладке на стяжку, он перераспределяется. Я просто не замечал ни один раз, когда укладывали на старый паркет, что при укладке ламината на подложку, на старый паркет ламинат, он вес перераспределяет и скрипит меньше. Тут мы к тому же стягиваем все это клеем. То есть я вот как вариант предложил сделать одну комнату, посмотреть. Это не очень дорого, цена хвойной подложки стоит 300 рублей, 7-миллиметровый, 300 рублей за метр квадратный примерно, плюс клей. Но в любом случае это был бы, я думаю, приемлемый вариант, чем вот все это долбить. Так что вот так вот соблюдайте меры безопасности при монтаже вот таких стяжек. Или вообще лучше их избегать в домах с тонкими перекрытиями. Но когда строители Средней Азии это все делают, конечно, это никто не смотрит за этим. Вот такое вот видео. Спасибо, что были на канале. До свидания.